Приходит как-то Чукча в магазин за бензопилой. Увидел рекламу одной пилы. С нашей новой пилой вы сможете распилить до 100 деревьев в день. Ну, Чукче это понравилось, и он купил. Приходит в лес и начинает рубить. Весь день с утра до вечера пилил и смог срубить только 80 деревьев, а не 100 заявленных. Обратился в компанию. Что это такое? Почему вы обманываете своих посетителей? На следующий день к нему приехали представители компании и говорят: ну давай, показывай, как ты деревья пилил. Ну, Чукча их послушал и начал пилить. Смотрели представители компании, как он пилит весь день. В конце дня представители компании переглянулись, и один из них сказал: как ты думаешь, сколько бы он еще деревьев спилил, если бы завел бензопилу?